Наш співрозмовник Юрій Миколаївич Вернидук. Юрій Миколаївич, вітаємо вас перемогою. Кінець закінчилася така ОПП з Андрій, без безвиграшна. Ну і прокоментуйте, або поділіться своїм враженням від матчу, який щойно закінчився. Спасибо за поздравлення. Я думаю, ми своїх в очка. Яхав сюди, я вже сказав, ми розуміли, куди ми їдемо. Мы игру Александрии здесь, на этой арене, против Воста. Очень понравилась Александрия, переиграла полностью в команду Воста. Хотя в конце там были моменты и Ворска, они тоже могли свести эту игру ничью. Но Александрия заслужила победу, она это не делала. Поэтому мы немножко по-другому решили сыграть. Закрыли Александрию все зоны. Знаем, что она тоже любит играть очень хорошо на контратаках, поэтому мы не стали их прессиновать, а наоборот отходили до по центра поля. Хотели увидеть, как они сходят после позиционных атак. Это бич всего украинского, да и не только украинского, я думаю, всего футбола. Есть несколько команд, которые умело умеют пользоваться позиционными атаками. Поэтому я прекрасно понимал, что им будет очень сложно забить мяч. Мы свой шанс поимели, забили. И я знал, что это единственный нелепый случай опять с этим пенальти. Раз не забили, я думаю, пенальти тоже можно было и не ставить после таких моментов. Удар, разворот игрока, он не играл рукой, я еще понимаю, как в Ницком, там действительно Женя Ткачук сыграл рукой. Здесь просто удар, ну, что есть, то есть, я же говорю, если не забили, значит, его не было. Поэтому я рад за своих ребят, могу поздравить всех ребят и наш клуб с очередными тремя очками. Я уже ваше задание. Прошу. У меня вопрос есть. Я понимаю, как опытный тренер вы будете, несмотря на победу, обращать внимание на ошибку своих конечно, игроков, конечно. в первую очередь. Ну и в этой связи, когда вы будете делать анализ, ну лично мне, я не знаю, почему-то 20 22 номер, то есть выпали с игры и Саша Караваев, и Ж, Ж... это и, ваше мнение? Это, я, ну, считаю, я, мне так показалось. Я говорю, как вы считаете? Как вы я считаю, считаете? очень, очень здорово. Караваев первый тайм вообще уничтожил левый фланг Александр. Там и шансов не было. Они его mm -hmm. с Никитой закрыли, и плюс оттуда мы гол забивали, прошла наша быстрая атака, передача, и мы забили. Хорошо, mm но -hmm. mm -hmm. это, mm -hmm. это такой вопрос. Тогда конкретные какие-то ошибки вы уже так на скорую руку без... Ошибки по обороне мне не понравилось mm -hmm. на начало игры Сухотского Артема, потому что меня не устраивает игра поперек, назад, меня требует них игры вперед. Но потом он исправился и достаточно здорово провел второй тайм, закрыл план ошибки, не понравилось, как Миша тот же Сивоков, были достаточно много ошибок у центрального mm -hmm. защитника. Если взять в общем, по тому же Питлику, и, как сказали, он вышел, он, он такой объем сделал, и могли mm -hmm. еще забить всего передачи. Поэтому я считаю, я наоборот дал ему отдохнуть, потому что парень он уже более опытный такой, он до этого сыграл полную игру, я все-таки берегу, плюс есть еще ли партия, хочется давать шанс всем нам скоро предстоит выступать в Лиге Европы, где будут игры через 3 на 4 день, через 2 на 3, мне нужна обойма. К сожалению, могу признать, это она действительно мала для того, чтобы и там, и там. Поэтому пока есть время, я стараюсь давать всем шанс, где-то делаю ротацию, чтобы все были в достаточно хорошей форме и подошли к этим играм в хорошей кондиции. То, же то, есть, чтобы я мог, если кто-то играет в Европе, то через два дня могу смело ставить тех ребят, которые получают сейчас практику и не боятся за это. Мне некуда деваться просто. Поэтому я думаю, что мы на правильном пути, подготовились на сборы достаточно, мы не уступили ни в физическом состоянии, ни в каких кондициях. Мне очень понравилась, можно сказать, ваша команда, Александре, особенно понравилась Панамарь. Парень достаточно хорошего уровня нападающий, дай бог ему здоровья и побольше забитых мячей, только не в наших как-то что сегодня случилось. Я думаю, хорошее приобретение Еремчук. Достаточно, достаточно очень хороший парень тоже. То есть то пополнение, которое у вас появилось, просто хорошее пополнение. Цурики, ну, все, во-первых, ребята, которые уже нельзя сказать, что они молодые, они молодые, молодые, но они, уже опыт есть на выступлении примерили. То же самое, что и у нас, поэтому будем делать выводы. Все равно ошибки мы подсказываем после каждой игры. И даже вот сейчас вот ехали к вам, мы уделили для того, чтобы разобрать вашу команду три дня каждый день по 45 минут ребята достаточно серьезно отнести сначала оборону досконально разобрали потом разобрали доскональную атаку и в конце вот уже здесь сегодня перед обедом стандартное положение то что чем пользуется ваша команда очень хорошо ребята это вняли все и поэтому может мы не допустим. Я к тоже обещал вопрос. Вопрос от Николаевич, только что Вы на флеш-интервью упомянули, что у Вас она составлена от Саббана Вентура. Я так понимаю, он переосмыслил свои отношения? Ну, хороший нападающий, Вы еще посмотрите. Я, ну знаете, не хочу напередавить, но я думаю, это будет очень сильное приобретение. Очень хороший нападающий. Парню 17 лет, 18, посмотрите, как он будет. То, что у него скорость, просто такой скорости, наверное, у кого нет. Но еще к этой скорости он очень техничный. Если мы его научим... А мы сделаем все для того, чтобы его научить играть в пас, а не передерживать. Я думаю, это будет очень хорошее приобретение. Он у нас долго не задержится. Возможно, после выступления в Европе где-то засветится и будут хорошие варианты. Мы продадим, за счет чего мы и живем и стараемся так дальше двигаться. Я говорю,